Ой, добрый день. Поехал я в рейс. Снега много еще. Дорога не особо. Дорога раскисла. Вот, еду на загрузку. Блин, солнце было бы, оно бы высохло все уже давно, вот эти места. Там, дальше. Было бы нормально. Видите, что тут? Раскисло все. Так что 20 километров такой дороги. Куда не деться. Что так. Потихоньку еду, чтобы машину сильно не запачкать. То есть не потихоньку, а медленно. Вот, едем на загрузку. Все как обычно, все по накатанной. Все нормально. Ребята, спасибо. Все те, кто скинулись на новую камеру мне. Качество, конечно, отменное. Вообще отлично. Спасибо. 20 километров в час примерно еду. 30 показывает. На самом деле 20 еду. Так вот. Леха сидит. ТТНки охраняет. Нормально. Сзади никого. А, да, дождь идет. У нас еще и дождь. С полей скоро все потечет, уже течет. В Оренбургской области вон сколько делов уже наделал. Дороги поразмывало, блин. 27 наурыз 2024 трасса Шубаргудық ойыл Хабда-Салецк 315 километр. Жолда су шайып кетті. Былтыр салынған мосты. Так, весна в этом году, думаю, будет жесткой. Все покажет, все в цвете и краске, так скажем. Так что такие дела. Местами вот тут натоптана дорога, а местами это каша прям. Ну, каша нормальная такая, не грязь, а ПГС, тут песок, камушки. Как-то так. Потихоньку катим. 20 километров всего вот этой вот. Так везде асфальт. Нормально. Пока едем потихоньку. Еще немножко осталось. 6, наверное, километров. Или 5 даже уже. Уже сзади газелька идет. Сейчас покажу. Потихоньку идет здоровая. Сейчас я его пропущу. Съедет. Шаланда идет. Я в ящиках. О! Краснодарский. 193 пошел. У нас в районе, считай. Ларгус проехал, весь чумазый. Краснодарские, ростовские, я говорю, их везде много у нас, часто встречаются. Так вот. Везде катаются ребята тоже. Мне кажется, он идет с М5. Это единственная дорога, если от Новосергиевки через наш район. То есть пересекает он трассу Казанскую, на которой мы живем. И вот эта перемычка, я ее считаю, на Стерлитамак, Мелеуз, хоть куда. Салават, все сюда идет.
Вот, это единственная дорога. Фуры, не фуры, нефтевозы, все тут ходит. Машины ходят. Так что так. Потихоньку вот все работают. Большая машинка, большая у него. Будка у него хорошая. Да. О. Выехал на асфальт. Нормально. Это меня обрызгали. Лада Калина справа обошла. Паразит какой. Взял, обрызгал меня. Шайтан. Снега много еще. Ох, все это потечет. Там березки. Надо будет фары помыть. Вот. Такая вот природа. Скоро все зазеленеет. Красота будет. Ладно, поедем. Испачкали меня. Чисто ехал, нормально все. Он меня облил. Ладно, сейчас поедем. Помоется. Поедем потихоньку. Остановился сразу, посмотрелся. После этого грунтовки. Колесики туда-сюда. Все поглядел. Все нормально. Единственное, вот меня обрызгали сильно. Говоря, Калина справа обошла. Просто комок какой-то глины пролетел. Ну, Калина была, универсал. Если ты меня смотришь, то ты дурачок. Так нельзя делать. Что так вот. Без фар едет, его даже не видно. Весна опять пришла, Ага, весна опять. и лучики тепло. Да вечера глядя, мое Окно. окно опять защемит грудь, и в душу лезет грусть. По памяти пойдет со мной. Пойдет разворошит, и вместе согрешит. Блин, не снял. Короче, всех затапливает. Вот тут тоже. Блин, я проехал все. Там сзади вообще ужас, что там во дворах. И везде этот стоит. Вода в полях. Вот. Везде вода. Тут вот хоть немножко сейчас тоже затопит все. Блин, поздно взял камеру. Михалыча слушал. Сам еду, думаю, что там люди так много это лопатами. Короче, продалбливают все. Везде вода. Вон во дворе там. Интересно будет. Вон. Дождь еще же идет, дождь. Деревня Веденовка. Поля, едешь, поля как озера, все, как, ну. Сейчас до Игулева доеду, сниму видео, там как. Тоже он все затапливает. Резко пошел, оттайка пошла снега. Все в воде. Ой. Вот так затоплено. Это все здесь водой будет заполнено. Ну, что тут поменьше. В той деревне побольше было.
Там, получается, улица так вот вниз уходила, видимо, и очень много воды. Там ребята, люди копали, все. Вот смотрите, вот это. Представляете, что творится? Вот. Вот. Пока ходят. Правая сторона вот особенно. Везде вода, вон, водоем. Да. У нас тоже Ваня, вон, с Ваней сегодня общались. Тоже, говорит, это, вот почистили. Тоже, говорит, трубы очищают, чтобы вода уходила. А то вода не уходит. Вон. Тоже все. В воде тут. В общем, весна будет жаркой, действительно, как говорили. Быстро все будет таять. Вся эта вода куда-то утекает, какая-то в полях остается. В полях остается, ладно бы. Вот куда она утекать будет, вопрос. В реки будут переполнены. Будут промывы, подмывы, заливы. Ужас. Да. Так. Тоже вода будет. Да, вот все в воде тут. Тут поменьше, а вот та деревня, там вообще жесть. Я не успел просто снять, раньше камеру достать. Ой-ой. Да. Так, что-то. Вот дом, остановка. Все в воде. Что так, такие вот дела. Вот смотрите, что тут. Как вот людям заходить сюда? Ладно, катим потихоньку. Подъезжаем к перекрестку. Трасса Уфа-Оренбург. Да, поля все в воде, ребята, все в воде. Это еще только начало. Еще самое, вон видишь, опять дождь пошел. Он местами идет, моросит, местами нет. Сейчас. Вот она трасса. О, Господи. Но мне не жаль, дай-ка уж не тебе, что падала на грудь, но ты давно живешь за мной. Стерлитамак, вот он, там. Машинки идут. Дождь капает опять. Справа тоже пошла. Сейчас поедем. Слева чисто. Справа тоже.
сейчас до столовки, как обычно все. Перекус и дальше. Да. Еще снега много. Еще все впереди. Ужас. Людей жалко, дома подтопленные же были. Ну, вообще. Ой, подъезжаем к столовке Ашхана. Дождик идет. Тарапыга сзади. Сейчас я поворотник включу. Да, я еще и на 5-й еду. Надо переключиться. Так, подъехали. Подъехали. Пойдем перекусим. Вон в ту красную. Все как обычно. Все по накатанной. Вот встал ни туда, ни сюда. Вот как мне его? Надо объехать, значит. Сейчас, ладно, объеду. Объезжаем. Объеду, да впереди встану и все. Объедет, он же на легковой, верно? Все. Ладно, пойду кушать. Это меня Калина обрызгала. Справа меня обошел. Паразиты, да? Сзади что? Сейчас будем отмываться. Как после этого, да? После бомбежки. Пойду туда. Все, поедем, покушали. Ман пошел, и я пошел. Сзади нормально. Нормалек. Фары помыл, все помыл. Все хорошо. Светофор не работает. Поехали мы, в общем. Недалеко. 130 километров. Грубо. До Уфы 115 вот показывает. Ну, плюс по городу 130 километров где-то. Погода меняется. Дождь шел, поменялся на снег. Сонар идет. Башкирия. Все нормально. Вечереет. Вон качки стоят, нефтекачки. Работают. Один точно работает. Так вот. Дорога в дырках вся. Оп, между ног. Стерлитамак проехал. Сейчас уже, конечно же, сейчас это Булгакова будет.
Заправимся, зайдем в магазин. Покажу вам магазин, в который я стал часто заходить. Вот, Азату спасибо. Азат, если смотришь, привет. Он мне его посоветовал как-то. А я даже раньше внимания не обращал, что там магазин. Ну там много магазинов разных. Вот. Ну как оказалось, там и парковка хорошая, и асфальт, все чистенько. Магазин хороший, вежливые продавцы, все объясняют. Газель колеса потерял, да, на ступицах стоял. Цельнометаллическая Next. Вот. Так что теперь стал чаще заходить туда. Там есть все, можно сказать, что там есть абсолютно все. Сейчас тоже туда зайду. Хочу этот купить блочок, в разъем вставить носки, чтобы это ошибки читать и все такое. Вот. Программу я уже скачал, Алексей посоветовал. Спасибо, Алексей. Вот. Будем делать, чтобы в машине все было. Ну, в плане, если в дороге, чтобы в любой момент все это, если что-то случилось, я уже мог знать, что там, какая проблема. Все. Спросим, есть, нет. Зайдем сейчас. Сейчас уже доеду. Я заправлюсь сначала, потом зайду. Сейчас все покажу. А снег все гуще и гуще. Так. Фонарики уже горят. Сейчас немножко прям вот спуститься и все. Нормально будет. Заехали на нашу заправочку. Ну, в смысле, где обычно заправляюсь. 23,70, ребят. По карте, хоть как, лишь бы бонусная была. Заправиться и все. Чуть-чуть поработает, пусть минут, секунд несколько. Заглушу. Ладно. Так, ну вот, ребята, заправился, значит, развязку на Белорецк проехал. Вот оно, Булгакова, светофор вон внизу. Вот. Это на Уфу. На Уфу, если ехать на Уфу. Вот знак Булгакова. Вот он, магазин. Заезжаем. Ох, дорога какая. Чук-чук-чук. Вот он, магазин. Все тут чистенько, все, асфальт, шиномонтаж, рыбалка. Автодвор называется. Автодвор. Все есть. Двухэтажный магазин. Все тут есть. Все чики-пуки. Как говорится. Там можно шашлык поесть. Чай, кофе, мофе, ну и так далее. Дальше еще магазин есть, газовский, но он уже закрыт. А этот круглосуточный автодвор.
Так что такие дела. Пойдем спросим за этот переходник Bluetooth, чтобы к Эбу подсоединяться, к мозгам. Привезти надо? Как он называется? Обзовите. Переходник этого, блин, я не знаю, как он называется. Ну, Адаптер. Добрый вечер, Уфа. В Уфе снег валит. Зима. Глюкануло, что да? Смотри, глюканули дворники. Ну и ладно. Пусть маслает. Во, все. Запутался. Лопату вытащил. Чуть меня не задел. Да, на улице вообще капец. Муть мотовская. Все. Загрузился. РЦ тут все. Поеду. Все нормуль. Опа. Все. Буду выезжать.
Грузился, выезжаю, в Уфе зима. Мороз минус 9 обещают. Все таяло днем, сейчас походу будем это, как на фигурном катании, тройной тулуп делать, четверной. Хавал. Автосалон Хавал. Все, из Уфы выезжаем. Кургава. Идет ветер. На трассу выедешь, там, наверное, вообще. Какое сегодня марта? 28, по-моему, да. 28 марта. Вечер. Уфа. Отлично. Еще у меня педали новые, ничего страшного. Как-нибудь с Божьей помощью. Да пригрузился, что? До тонны где-то. Нету тонны, никак нет. Не знаю, сколько килограмм, может, хрен его знает. 600, может, 500. Не знаю. Может, тонну. Нет, тонны нет. Что, поехали. Вон один на Мазде. Тройной тулуп сделал. Здесь тоже. О, парни. Чух-чух только. Да. Каток, каток. Все. Отморозишь забитое на шасси. Давай, Зорька, давай, пошла, давай, ну. На, посередине встать. Кыш, тут колея. Надо на колее ехать. Еще одна. Реанимация тут. Хорошо хлопнулись. Тут колея. Надо на колее ехать аккуратно. Что так вот. 3 аварии за километра 2. В течение 2 километров 3 аварии. Еще одна авария. Вот. Да их тут прибрали. Гаишники едут. Значит, это еще одна авария. Пурга идет. Чувствую, вечер сегодня будет просто прекрасный. Так вот. Снег идет. Ну, в общем, зима. Веселуха. Если так будет все валить, интересно, что там в Кумертау будет. Вон, что переметы пошли отсюда, вижу. Снега так-то еще много. В принципе. Вот такое у нас лето. Хреновая, да? Что-то телега отписывается. Люди. Естественный отбор идет сейчас. Нормально. Все отлично. Я же говорил, останутся лучшие из лучших. Кому не надо, тому не надо. А кто не общается, смысл сидеть вот это, уши греть, правильно?
Все нормалек. Надо 5-ю включить или 6-ю. А, 5-ю. Вот этот вой уже надоел. Вентилятор. У-у-у, только. Снег. Целина нам нужна. Погода, говорю, нелетная. Задувает, дай Боже. Сейчас на открытую местность, видимо, попал. Чуть не сдуло. Вообще, блин. Что пропустил. Сдувает прям. Ну, мы по целине немножко на снежку. Педали у меня новые, можно сказать. Можно работать. Блин, дует хорошо вообще, аж сдувает. В бок, влево сдувает. 28 марта, вечер. Завтра уже 29-е. Зима нас не отпускает. Все деревни, говорю, вот проезжал. Сколько затопило, это вообще ужас. Жалко. Дворы затоплены там. Блин, не знаю. Это вообще... Погода вообще в этом году с ума сходит. По целине немножко идти нормально. Она более-менее устойчивая. Если тут нету, то действуй по обстоятельствам, как говорится. Вот. Если есть варианты, то лучше немножко по целине. Ну, она такая, как сказать, не сильная каша, ничего такого. Ну, валит. Ой. Валит, думаю, навалит. Доедем до Кумертау, если так будет все идти всю ночь, то, думаю, что-то будет такое. Там, тем более на горе, на горках там 10 минут и все замело. Прям 10 минут хватает. Когда я стоял, то помните, перед Новым годом пурга была. На ютубе тоже ролики есть. Так вот, на этот трактор прошелся, да, снегоуборочный, там трактора, значит, КамАЗы, ну, спецтехника. Вот он прям прошел, и вот 5 минут, и все. Уже обратно все скапливается. Еще 5 минут, все. Сугробы прям надувает моментом. Когда ветер и снегопад сильный, моментом надувает. Здорово, газель проехала. Не знаю, как его зовут. Вот. Надувает очень быстро. Это открытая местность. Тут каток. Немножко по целине держишь и нормально. Сзади никого. Сзади тоже надо постоянно контроль. Особенно когда к перекрестку подъезжаешь на красный там или все. Надо не только вперед, но и назад смотреть. Я так от 2 аварий уходил. Это точно. Первое так. Тоже он успел остановиться. А второй раз там Яндекс.Таксист с пассажирами Nissan Murano, помню. Murano или Murano. Короче, залетел он. Хорошо пришлепнулся. А я, получается, на встречку вырулил. Что там, пешеход все спровоцировал. Выскочил просто быстро. Даже неожиданно все было, в общем. В общем, от 2 аварий уворачивался благодаря зеркалам. Так что будьте бдительны.
идут крещенские морозы. Да, март месяц, конец. У нас в середине апреля уже сухо почти было. Ну, сухо, считай. А сейчас не пахнет даже. Уже начало апреля. Вон сугробы, не знаю, видно, нет? Там он ужас. Вон, смотри сколько. Ой, вообще. Ладненько. Включу музыку, буду ехать. Бдить. Аккуратно надо, не надо спешить. Поглядывать назад. Ладно. А мы идем по жизни с улыбкой. Нравятся нам брюнетки, блондинки. Выбираем мы, что душе надо. Эта жизнь нам от Бога награда. А мы идем по жизни с улыбкой и рисуем для жизни картинки. И как бы жизнь нас не огорчала, шанс найдется начать все сначала. А мы живем и в горе, и в радости, и дай нам Бог дожить до старости, счастье с близкими разделяя и друг друга не огорчая. А мы живем и в горе, и в радости, и дай нам Бог дожить до старости, счастье с близкими разделяя и друг друга не огорчая. А мы идем по жизни с улыбкой, и каждый день это наша попытка изменить что-то в лучшую сторону и делить это счастье нам поровну. А мы идем по жизни с улыбкой, и за спиною бывают ошибки, но нельзя подать духом сдаваться, за свое будем биться, сражаться. А мы живем и в горе, и в радости, и дай нам Бог дожить до старости, счастье с близкими разделяя и друг друга не огорчая. А мы живем и в горе, и в радости, и дай нам Бог дожить до старости, счастье с близкими разделяя и друг друга не огорчая. Остановился. Пара дворники. Лед вот. Очистить немножко надо. Вообще все во льду уже. Чищу. Леха. Щелю. Ах, дует как. Заметат. Все работает. Что творится? Что-то холодно. Ой. Дуборез. Когда-нибудь ты перестанешь лить
Все. Мы в Мелеузе. Сейчас на заправочку заедем. Погода подуспокоилась. Нормально вроде. Метет, вон видно понизу. А снег то идет, то не идет. Он вроде идет, кстати. Если посмотреть по столбам. Такой мелкий. Все, поедем потом дальше. Все хорошо. Ой. Приехали на заправку. Доброе утро. Как дела у вас? Нормально все? Газель перегружается. Перегрузится и все. Разгрузился, я считаю. А что? Сейчас домой поедем. Отдыхать. Смотрел в интернете, не нашел этих кабелей, магазины, то есть. Может быть, где-то и продают, не знаю. Может, Лене позвонить в Автомаксимум. Сейчас попозже, 8 часов позвоню. И это. Либо через Валберес кабель-то уже можно и там заказать. 600 рублей он стоит. Эти штучки-то вон они. Сейчас покажу. Вот они. OBD. Все как положено. Она перевернутая. Еще одна. Две у меня, две. Вот. Вот надо к ним переходник и все. Можно ошибки смотреть, читать, поправлять, если что. Параметры там туда-сюда. Так что так вот. Ой-ой, ладно. Спасибо, что смотрели, что были со мной. У нас мороз. В Оренбурге все замерзло. Снегопад шел. После Кумертау еще немножко был, и все, и кончился. Тут уже к Оренбургу ближе едешь, это. Асфальт сухой был. Но ветер сильный. Он даже видно, как тучи плывут, видите? Видите, да? Тучи плывут. Какой ветер сильный, да? Ладно, спасибо за просмотр. Все, всем пока.